Под конец первого месяца жизни у бельков начинается линька. Под белой пушистой шубкой начинает появляться серебристая шерстка. Белёк превращается в хохлушу. После окончания периода линьки шкура маленького тюленя приобретает гладкий и серый цвет, совсем как у взрослой особи. Он становится серкой. Теперь он может самостоятельно охотиться, и первая добыча молодой особи, как правило, ракообразные. Каждый день бельки набирают в весе до 3 кг. Это обуславливается тем, что тюленье молоко очень питательно, в нем содержится до 50% жира. Шерсть бельков только с виду мягкая, на самом же деле она схожа с шубой белого медведя.